Колени подравнялись. Становись. Равняйся. Смирно. Здравствуй. Сегодня мы с вами продолжаем раздел гимнастика. Повторение и совершенствование подводящих упражнений в акробатических элементах. И будем их совмещать в акробатические комбинации. Все понятно? Направо. Раз. Налево. Шаг. Белая линия слева от вас. Соблюдаем дистанцию. Интервал. 1,5-2 шага. Идем ровненько.
Налево. Оп. Раз, два. 6 при на месте. Рассчитайте. 6. По расчету на круг вперед шага. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, стой. Следующее упражнение. Исходное положение то же самое. Руки согнуты, подтягиваем. На раз, два, отведение согнутых рук назад. 3, 4, прямых с поворотом. Влево, вправо. Упражнение начинаем. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, слушаем счет. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вперед, назад, вправо, влево. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три.
лопатках, вернулись на место. Считаем до 5. Исходное положение закрываем руки. Молодцы. Закончили? Следующий элемент выполняем. Кувырки вперед, группировки и кувырки назад. По одному кувырку выполняем. Вперед, затем разворачиваемся в группировку и кувырок назад. Для того, как это выполнять правильно, проходим компьютером еще раз. Включаем видеофрагмент следующий. Смотрим. С боковой стороны становится в колонну по одному. Группировочку выполняем. Мы с вами сейчас повторили все подводящие упражнения, которые нам нужны будут для того, чтобы совместить их в комбинацию. Комбинация для каждой группы находится на компьютере. Сейчас еще раз подходим к компьютеру, смотрим свою комбинацию и затем повторяем. Вперед, ножки прямые. Затем стойка на лопатках. Ножки согнули, легли. Затем встали из положения лежа на мостик. Легли. Уголок сделали. И встали. Все. И прыжок в конце. Вот этот. Понятно. Не забываем про технику безопасности. Не забываем про страховку. Помощник помогает и страхует. Все понятно? Можно начать выполнение элементов. В конце урока мы с вами сейчас повторим рефлексию. Я хочу, чтобы вы оценили свою работу на сегодняшнем уроке. У каждой группы было свое задание, поэтому по очереди подходим к первому столику, выбираем смайлик. Как вы себя оцениваете и свою работу, все ли у вас получилось, тем ли вы довольны, и раскладываем по столу. Первое, если все хорошо получилось, вы собой довольны. Второе, если у вас все получилось, но вы бы хотели сделать еще что-то лучше. И третье, если что-то было непонятно, если что-то у вас не получалось, но вы в целом с собой довольны. Все понятно? По очереди Давида проходим. Давид, вот смайлик. Выбирай смайлик. Побыстрее. По линии подравнялись, становись. Равняйся.